Здравствуйте, дорогие друзья! Те, кто любит иногда отдохнуть у нашего доброго и теплого камина. И здравствуйте, уважаемая Валентина. Здравствуйте, Татьяна Александровна. Здравствуйте, уважаемые зрители. Валентина Ситнянская у нас сегодня в гостях. Но до того у нас красивая уралочка, что я не хочу даже по отчеству к ней обращаться. Валечка, скажите, а вы по профессии кто вообще? Я библиотекарь. Да вы что? Где Да, вы работали? много лет проработала в библиотеке, в централизованной библиотечной системе, в филиале номер 9. Это библиотека, которая находится на УЗТП. Она и сейчас, работает. На УЗТП, там вы работаете? Да. В настоящее время вы не работаете? Там? Нет, в настоящее время я на пенсии. Так, и как вы решили организовать свою жизнь на пенсии? Вот как раз я и решила организовать. Почему? Потому что появилось очень много времени, большое количество времени. Дети разъехались, внуки разъехались, и вечерами стало скучно. Угу. Решила подумать, чем же заняться. Так. И, как и все, гуляя по соцсетям, я наткнулась на мастер-классы вот таких вот красивых работ, которые вот здесь представлены. Уже сделаны вашими ручками? Уже сделаны это все моими руками. И вот здесь те, что стоят, Да, цветы? эти букетики тоже цветы сделаны руками. Да. Как называется это искусство? Хендмейк или как оно? Нет, это называется ростовые цветы или светильники. Так, они не только у нас цветы, это еще и светильники. Светильники, да. Вот данный у нас светильник, шишка. Так. Выполнен вся эта работа из фоамирана. Что такое? Фоамиран. Фоамиран? Да, фоамиран, изолон. Вот как раз из этого материала и выполняются все эти работы. Фоамиран и изолон – это пластичный, можно еще назвать, замш. Угу. Он не вреден для здоровья. Вот эти лепесточки. Да, вот они здесь у меня уже шаблончики. Так. А выкройка как вы делаете? Где берете выкройку? Все делаю сама. Просто сами придумываете? Но изначально я нашла группу мастериц, которые вот именно занимаются вот этими работами. Я вступила в эту группу, просмотрела мастер-классы. Так. Меня очень заинтересовало. Я поняла, что это меня увлекает, и стала пробовать. Угу. Какие инструменты вам для этого понадобились? Я думала, одни ножницы. Нет, инструментов, конечно, очень много. Да, вы что? Для этой работы, да, надо. Но основные это технический фен, который нагревается, да, плавим. Вот, например, вот этот лепесточек, да, шаблончик у меня для тюльпанчика. Для тюльпанчика. Да. Нагреваем, плавим, то есть, и принимаем форму, делаем форму, какую вам нужно. Угу. Ну, вот такой я нашла подручный материал, то есть я нагреваю и растягиваю этот лепесточек. Который вырезали заранее, ножничками вырезали? Да, или вырезается ножничками, обыкновенными. Для красоты можно ножничками резными вырезать. Вот веточка у нас для будущего тюльпанчика. Тюльпанчик. Да, то есть они насаживаются, вот так вот прокалываются. Вот одна веточка у нас появилась. Теперь берем другую веточку, да? А это обыкновенная спица у вас или что вот это? Нет, это специальная проволочка. Она продается где? В магазинах. У нас в Орске эти магазины есть для творчества. Ага, то есть магазины для творчества есть для наших людей, которые, понятненько. Но в основном весь материал я выписываю в этой группе, в которой я состою, онлайн. Да. Получаете я сделаю заказы, да. Получаете посылочку. Вот, мы насадили тюльпанчик, 3 лепесточка. Так. Но чтобы его склеить, у нас есть пистолет.
клеевой пистолет. То есть Клеевой он нагревается, пистолет, да, да. горячий клей, и, естественно, такими А его вы маленькими тоже капельками. выписали? Вот клеевой пистолет, Нет, который он... клеевой пистолет и фен технический, это есть в наших магазинах, строительных магазинах. Понятно. Хорошо. Ну, вы сделали лепестки, прочее. Ну, там же еще должен быть светильник. Там же должна быть еще мужская рука, наверное. Ну да, также Здесь- электрика, да, научилась А соединять проводки. Это как? тоже я научилась в мастер-классы в интернете. Но я думаю, вы для нас-то тоже можете как-то хоть несколько мастер-классов сделать, да? Уже не знаешь, что кому чего дарить. Первые как раз мои работы были подарены моим родным, моим подругам. А уже у подруг, у родных посмотрели знакомые, понравились, и поэтому есть заказы на эти работы. А вот такие Этот сложные букетик. работы, букетик, вы его сами выдумали? Или где-то вы посмотрели макет его там... Да, я, конечно, подглядела. Это мои первые работы, Так. тюльпан и розочки. Поэтому я подглядела. Это называется «Цветы гортензия». И я назвала его, так как он такой нежный, белый, зефирное облачко. Они пробовали, мне кажется, не у вас я это видела, и где-то. Я даже видела куклы в форме светильников. Да, я как раз Делали... сделала кукла Лола. Так. Кукла Лола, но, к сожалению, у меня сейчас ее нет. Вы уже, наверное, тоже ее Я подарили. ее подарила. Да. Вот, она уехала в Петербург. Все эта понятно. куколка. А вот такие большие светильники, они востребованы? Кто-то хотел бы так вместо маленького торшера поставить? Ну, это Или настольный, что-то да, украсить? настольный такой светильничек. Его можно и на тумбочку при кровати поставить. Вот. Так. Это мак, цветок мак. Так, понятно. То есть у каждого свое название. Конечно, Своё конечно. название. Стараюсь разные попробовать цветочки сделать. Ну и теперь, обращаясь вот к этим букетикам, это не светильники, это просто вы делаете эти Это вот просто цветочки. букетик в мешочке. Букетик в мешочке. И также его дарите. Чтобы очистить их от пыли, можно просто вот взять прыскалку нашу обыкновенную или нет? Они простые в уходе. Их нельзя водой, их можно салфеточкой, влажной салфеточкой протереть или взять фен холодным воздухом, просто То сдуть есть, пыль. дорогие телезрители, с помощью фена, холодным воздухом прочистить эти светильники всегда можно. Потому что хозяйки сразу охают: ой, сколько тут надо протирать, вытирать. А всего-навсего холодный именно. Да, холодным именно воздухом, да. Холодным Феном. воздухом. Ну, что я хочу... Вы участвовали в каких-то выставках своими работами или пока еще нет? Татьяна Александровна, я, как говорят мастерицы, еще начинашка. Поэтому еще нигде не участвовала. Ну, я сразу вас приглашаю на все наши концерты «Играй гармонь Уральская», вот, на наши посиделки. Впереди у нас большой фестиваль «Играй гармонь дети». И мне хотелось бы, чтобы вот эти красивые вещи украсили и сцену, и столы в фойе. Поэтому я приглашаю вас с этими работами на большие красивые мероприятия, которые проходят в городе. Приходите, пожалуйста. И теперь ваше пожелание нашим телезрителям. Хочу сказать тем женщинам, у которых очень много времени, которые не знают, чем заняться, посмотреть мастер-классы работы ростовых цветов. И я думаю, что вас заинтересует это творчество таких вот прекрасных, каких-то неординарных работ. И вы заинтересуетесь и приступите И это, наверное, к этой очень работе. успокаивает, да? Конечно, это и моторика рук работает, руки да. работают. И успокаивает, конечно, внутреннее организм, состояние. да. То есть это самая настоящая И гармония. любуешься, это тоже настроение создает. Приглашаем вас, дорогие телезрители, не только на уральскую кухню, не только к камину, но и в нами созданный вот такой необыкновенный клуб «Гармония» на телеканале Евразия. Всего доброго, дорогие друзья. До свидания. До свидания.